войску. Повзводно и породно, бессмертный как огонь, спокойный как гранит. Мы армия страны, мы армия народа, великий подвиг наш история хранит. Не зря в судьбе олеет знамя, не зря на нас надеется страна. Священные слова, Москва за нами, мы помним со времен Бородина. Священные слова, Москва за нами, мы помним со времен Бородина. Вручили нам отцы всесильное оружие, мы родине своей присягу принесли, и в жизни нам дана единственная служба от смерти заслонить грядущей земли. Не зря в судьбе олеет знамя, не зря на нас надеется страна. Священные слова, Москва за нами, мы помним со времен Бородина. Принятие военных присяг ко мне! Товарищ полковник, сам приход для принятия военных присяг. Я, приходящий, строго выполнять требования воинских уставов, приказы командиров и начальников. Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать свободу, независимость и конституционный строй России, народ и отечество. Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать свободу, независимость и конституционный строй России, народа и отечества. Служу России, народ. Построить. Сегодня я поздравляю вас
принятием присяги. Ну и осталось недолго, осталось не совсем немного. Один год заработать, защитить дипломный проект, ну и вы полноправные лейтенанты-инженеры. Осталось совсем немного. Но этот год, конечно, будет еще у вас трудный, потому что действительно спецдисциплины, дипломный проект и так далее, и так далее. Поэтому, ну я просто не сомневаюсь, что вы, те, кто принял сегодня присягу, это наши лучшие студенты, и каждый из вас, ну, как минимум, получит при защите дипломного проекта, как минимум, оценку хорошо. Я думаю, практически все отлично. Сегодня я хотел бы сказать спасибо родителям, вашим родителям, которые воспитали таких прекрасных курсантов, таких прекрасных студентов. Потому что это тоже, в общем-то, большая часть, большая заслуга их. Ну и, конечно же, спасибо нашей военной кафедре и учебно-военному центру, офицерам, преподавателям, которые также вложили в вас свою частичку. Я сам 24 года на этом плацу принимал присягу. Знаю, что чувствует сейчас каждый из вас. Сегодня вы перешагнули некоторую черту, отделяющую пацана от мужчины. Я поздравляю вас искренне с этим. Многих я из вас знаю лично. И хочу сказать, что мы верим в вас, что вы никогда не подведете нас. Поэтому желаю вам здоровья, успехов и мира. Товарищи студенты, курсанты, в вашей жизни не так и много ярких дней. Пока. Это день рождения, день окончания школы, поступление в институт. И еще добавился один день. Это день принятия военной присяги. У нас много присяг. Присягает президент, присягают чиновники различного уровня. Есть присяга врача, учителей и так далее. Но военная присяга – это особая присяга. Это клятва на верность Родине в выполнении воинского долга. Дистанция одного линейного. Равнение направо. Направо. Бум! Шагаем.